Здравствуйте, с вами Заки. Ревью продукции сайта GearBest. Сейчас я вам расскажу о вот такой USB чарджер от сети. Вот он пришел в такой коробке. Довольно-таки респектабельно выглядит, я вам скажу. Даже пластиковая штучка, чтобы он висел. Все упаковано. Прям не стыдно в магазине продавать. Вот достанем. Что написано тут? Написано, что это USB Power адаптер. Вот, с 4 USB портами. Вот, максимальный output у нас 3500 мА. Сейчас мы это все будем проверять. Такая очень маленькая, прикольная штучка. Когда я покупал, я думал, она будет огромная, закроет мне половину розеток. Оказалось, что нет. Так, сейчас мы это воткнем в электричество. Вот так вот. Оп. Когда это включается, загораются 4 лампочки. Каждая лампочка показывает свой порт. Вот тут написано, что якобы есть 2 стандартных. Один для iPad, один для Galaxy. Сейчас я вам покажу, что происходит. Подключаемся. Как только вы подсоединяете телефон, сразу же у вас цвет одной из лампочек меняется. То есть этот порт занят. Не знаю, есть ли у меня достаточно приборов. Что ж, давайте сейчас попробуем подзарядить 3 прибора одновременно. Вот так вот. Книгу почему-то он не хочет заряжать. Были плохие контакты, извиняюсь. Вот, смотрите, у меня подключена книга, колонка и телефон. Сейчас попробуем подключить iPad. И iPad теперь подключился. Извините, это виноват я был. Были плохие контакты. Вот он меня заряжает одновременно. Сейчас, подождите. 4 вещи. Колонку. Видите, лампочка горит. Телефон. Книгу. И iPad. Ну-ка. Вот. Ну, странно. Видимо, книга, колонка и телефон не забирают слишком много. Вот такая штука, очень удобная. Я вам скажу, вместо того, чтобы занимать 4 розетки, у меня занята всего лишь одна. С 4 проводами USB. И вот. Очень советую. Стоит всего $6. Отличная вещь. Вот. Всего доброго.